На момент проведения опроса, то есть выходные, электоральные предпочтения распределились следующим образом. На экране видно. Среди всех опрошенных. 27% опрошенных, если бы выборы проводились бы 3-4 октября, мэра Днепропетровска, готовы отдать свой голос за выдвиженца от партии «Укроп» Филатов Борис. 23% за выдвиженца от оппозиционного блока Вилкула Александра. 14, 13% прошу прощения, за представителя можно сказать, местного политического проекта Днепропетровского, громадской ссыла Красного Загида. 5% за выдвиженца от блока Петра Порошенко «Солидарность» Куричева Максима. 5% за выдвиженца от партии «Возрождение». Крупского Анатолия, ну и так далее. Там по убывающей идет, видно на экране, предпочтение Бют, Наш Край, другие кандидаты, куда ушли все остальные против всех, не приду, не определившихся. Я сделаю сразу ремарку по... Возрождению и Крупскому Анатолию. В Днепропетровске сложилась уникальная ситуация, то есть партия Ведроджини вела предвыборную кампанию достаточно долгое время и выдвинула в мэры кандидата Крупского Анатолия. Ну, вернее, она объявила, что она его выдвинет и готовила, так сказать, его в течение довольно долгого времени, проводила кампанию под него. В это же время территориальная выборчая комиссия и ЦВК зарегистрировали другую партию возрождения под названием Ведроджини Украина с однофамильцем, да, с полным однофамильцем, с крупским анатолием, выдвиженцем в кандидаты в мэры и отказала в регистрации партии возрождения, которая была до этого.